А чё мы так прям по углам? Нормально? Давай поближе до звука. Ладно? Назад пододвинуться. Да. Давай немного назад пододвинуться. Ну так мы как-то по углам. Так, ну ладно, расскажи, сколько ты уже работаешь. По-моему, с 2016 года, с середины, если я не ошибаюсь, зимы, но это не точно, потому что я реально уже потеряла счет времени. Да, я сначала преподавала журналистику, то есть когда я еще параллельно работала в газете, вот, и где-то, получается, через год, может, через полтора я стала еще преподавать фотошоп. Если бы ты была в Министерстве образования, ты бы вела фотошоп школьную программу? Не, думаю, не вела. Я бы вела экономику, половое воспитание, вот эти штуки. А фотошоп, ну это же не всем нужно. Ну, наверное, писать адекватно все-таки важнее, потому что, ну, пишем мы постоянно те же самые посты в соцсетях, и круто, когда у тебя, ну, нормально структурирован текст, заголовки, когда у тебя есть вообще хотя бы мысль, ну, какая-то логическая, которую ты можешь от точки А к точке Б привести. А, собственно, журналистика — это во многом про это, в том числе про логику вообще текста. Процитируй вот первое пришедшее в голову тебе какое-нибудь литературное произведение. Поэма, книга, комикс. Короче, я сейчас читаю «Ярмарку тщеславия» Уильяма Теккери, и там есть такая фраза, что никто так не знает твои недостатки, никто не может тебя так сильно унизить и оскорбить в глазах других людей, как твои родственники. Согласуюсь, это, видимо, надо. Это очень классно понять. Принесли ковер. Читаю вопросы, спойлерю. Вопросы. Огромный список. Ну, что ты предпочитаешь по литературе? Вот как бы серебряно-золотой или «Крик современности»? О, это такой вопрос! Просто реально я тоже с кем, я не помню, недавно разговаривали тоже про литературу, и, ну, у меня так оказалось, что у меня достаточно широкий в этом плане вкус, потому что я, например, люблю, там, не знаю, Оскара Уайльда, который считается превосходным там стилистом, он такой, ну, стилист текста, да, там, сатирик вообще нереальный. При этом, ну, я люблю Достоевского тоже очень сильно, и при этом я люблю современного шотландского писателя Ирвина Уэлша, который вообще пишет полнейшую, ну, вот, так вот, если сравнивать стилистически, ну, там очень грязный такой язык, ну, это что-то типа Чака Паланика. Вот, но, ну, короче, я могу долго про него говорить. У него очень классная книга, вот последнее, что я прочитала, это просто более адекватное название «Клей». Клей. Да, «Клей», да. Роман взросления про 4 друзей, прям вот с того момента, как их отцы их родили, и прям вот летом... Отцы? Отцы их родили. Отцы их родили, вау. Ой, ну нет. Интересно, становится интересно, да. Вот, и получается этапы их жизни, когда они совсем маленькие, подростковые, потом, там, я не знаю, 25 примерно. Вообще, на самом деле, потрясающий автор, потому что, во-первых, у него очень динамичный язык, который очень легко как бы визуализировать, несмотря на, ну, собственно, да, что он достаточно грязный, и темы там такие, ну, это настолько его язык, ну, типа, я не знаю, так построено все повествование, герои, все так сделано, там наркота, всякие вот эти штуки постоянно, но при этом такая интересно, что это заканчивается. Ну, там, типа, мораль такая, что, короче, всегда бунтуй. Всегда бунтуй? Ну, условно говоря. Какую эпоху ты бы хотела больше всего пожить? Сейчас лучше всего, на самом деле. Сейчас лучше. Я не знаю, я могу, конечно, вот у современного там поколения с этим какие-то проблемы, потому что все нас посмотрели с ТикТока, вот, но я не знаю, с другой стороны, ну, у нас прошлые поколения были более трудолюбивы, но они, ну, какие-то, точнее, у них не было выхода, они несчастные. Не знаю. Наверное, классно просто, если бы люди действительно находили то, что им по кайфу, вот прям честно, и просто точно так же честно над этим работали. И классно, конечно, когда разные, ну, типа, любые разные профессии, когда они при этом достойно оплачиваются. То есть сейчас все, например, ну, типа, пытаются стать программистами не потому, что они программисты, их это прикалывает, они хотят, там, я не знаю, что-то делать, менять там как-то мир в этой сфере, а просто такие, ну, там, типа, ну, деньги. Но это понятная тема, потому что,
ну да, там действительно огромные деньги, куча вакансий и так далее. А классно, если бы человек мог быть не только программистом, ну не знаю, ну, собственно, каким-нибудь искусствоведом, еще что-то, чтобы он тоже мог найти свое место. Если бы, вот это интересный вопрос. Перед Путиным. Да, конечно, перед Путиным, что бы ты не спросил. Если бы ты могла по своему желанию какому-то начать понимать одно какое-то животное в мире, которое существует, какое бы это было? Ты уже знаешь ответ. Ну, люди не знают ответ. Это будет голубь. Голубь? Да нет, на самом деле, вряд ли голубь. Блин, ну котики тоже классные. Все любят котиков. Ты выбрал котик. Я не знаю. Котик, пусть будут синицы. Синица тоже. Все, ты решаешь, что как бы средний между голубем и котиком это синица. Я не знаю. А если они тупые, ты такой пытаешься их понимать? Нет, расскажи про какую-нибудь интересную свою фотосессию, которую ты проводила. Была съемка. Там все максимальное пошло не по плану, потому что сначала мы опоздали минут на 5. Оказалось, что модель проспала, планировала там определенный макияж, прическу, и поэтому ей пришлось вот так вот это все делать буквально на ходу. Она вообще ничего не успевала, мы приехали на какой-то завод, ну, студии, как всегда, находятся в каких-то злачных достаточно местах. Там нам не отвечали, мы не могли дозвониться по телефону до студии. У нас уже шло время аренды, и мы полчаса пытались дозвониться туда попасть. У нас съемка час, полчаса они не отвечают на телефон. Потом мы приходим, все-таки каким-то образом чудесным мы дозваниваемся, нам все-таки снисходят, нас открывают там дверь. За эти полчаса мы пытаемся подготовить там реквизит, все это собраться, там она переодевается там на ходу. Они, там не было вообще никакого света в студии. Вот, принесите мне там импульсный источник, там, и такие-то насадки. Он такой, импульсный источник, уходит, куда-то, кому-то позвонил, Господи. Приходит, говорит, у нас нет импульсного. Я говорю, несите хоть какой-то постоянный. Он такой, да, сейчас я его найду. Пошел, его искать, а у нас идет время нашей аренды. А он вообще даже не в курсе, что это, как это. Потом оказалось, что это вообще чело, что он там, то есть он вообще никак не связан со студией, что он кого-то заменял, что он даже не знает, что там не должно быть. Ну и, мы такие, у нас съемка буквально реально была где-то от часа, где-то минут 20-15. Вот, и мы заняли первое место с этой съемкой, как обычно. Хотя до этого мы там супер, ты там готовишься, еще что-то, все там продумываешь. И такой, это все никуда улетает. А вот делаешь что-то либо в попыхах, либо вообще не парясь, либо вот так вот как-то. И потом ты такой, самые классные. Что? Как думаешь, если бы ты не попала к нам сюда в студию в свое время, чем ты сейчас занимался? Мне кажется, это было бы что-то связано наверное, не с журналистикой, но с копирайтингом. Вот. Ну, в принципе, я и так этим занимаюсь сейчас, то есть, да, я пишу для эксперт. Ну и параллельно бы фотографировала, то есть я бы особо, вопрос бы в том, преподавала бы я думаю, что я бы, наверное... Ты научилась фотографировать здесь? Здесь? Да. Ты это сделал. Может быть, ты бы не фотографировала. Я имею в виду прям вообще с самого начала. На самом деле я и до этого пыталась учиться фотографировать, ходила там тоже в универчике, у нас были там какие-то курсы, вот. Мне кажется, я бы, все равно, так как меня к этому как-то тянуло, мне кажется, я бы все равно научилась, наверное, что все сложилось так. Все, теперь снимаем Ладно, спасибо. Увидимся в следующих сериях. Я там как лох смеюсь, чисто как у меня это. Истерика.